Всем привет, ребята! Сегодня мы снимаем видео новое под названием Chicken 666, 4-я часть 2022. Погнали! Так, ребята, я проснулся. Так, сейчас 10 утра. 10. Так, погнали. Так, смотрите, вот тут такой компьютер. Буду сейчас смотреть по камерам. Так, вот. Видно эти камеры? Смотрите, вот. Смотрим. Сейчас 10 утра. Прошло 30 минут. Так, ребята, уже сколько-то времени. Батя уже 3 часа ночи. Значит, что-то будет опасное. Да. Надо теперь закрыться самому. Так, все, я закрылся. Ребята, прошло 100 минут. И вот, смотрите, это кто такой? Я сам не знаю. Ну, надо взять оружие какое-нибудь. Фух ты, милиганчик. Так. О! Получай! Так, открываю дверку. Получай! Чё? Вторая ночь? Начинаем. О, добил тебя! Фух, я его добил. Блин, а. Фух, я добил этого монстра. Уже 10 утра. Смотрите, реально. 10 утра. Фух, значит, все нормально. Так, задвигиваем. На всякий случай. Надо посмотреть. О! Да, очень скучно. Очень скучно. Так, ребята, мне теперь надо купляли тут часы, потому что они сломались. Потому что реально сейчас 3 часа ночи тут показано. А там 10 утра показывает. Реально. 10 утра. Вот 10 утра. Значит, надо закрыть. Блин. Что же у меня дома происходит? Я разберусь. Такое. Ладно. Продолжаем. Так. Так, ребята. Я не знаю. Уже монстры какие-то. Смотрите. Так, тут нету. Тут никого нет пока. Стоп, это что такое? Кто это? Получай! Фух. Так. Фух. О, что происходит? О, где я? Как я здесь появился? Что? Как я тут появился? Это ж вторая часть. То есть первая часть. Чё я тут появился в первой части? У меня тут джетпак. Вот реально. Тут рычаг повернут. Тут дверь открыта. Что я туда переместился? Как я думал? Кстати, о чем он не уехал? Это что, продолжение? Само. Скорее всего. О, что-то происходит. О! Как я тут появился? Стоп, это мой город? Кстати, это что? Бейспо? Что? Блин, это не мой вообще-то город. Ладно, что я тут делаю? Что? Бежать! Что это? Получай! Что у меня? Ой, что? Я прошел? Как-то я прошел. Как я мог пройти? Есть это все, что ли? Блин, как это? Ладно.
Давай, нажмем выйти из игры. И раз, два, три.